ребятки, привет! Сегодня у нас расклад на тему, что же вам хотят передать высшие силы, предки, духи вашего рода. По сути дела, для каждого из вас это будет индивидуально, да? Через образ умершего человека в вашем сне. Причем в каком контексте беру сегодня, да, этот момент. Именно тот человек, которого вы знали при жизни. Ну, смотрите, потому что выпало, уже могу сказать, это будет для всех актуально. Нужно еще побыть в периоде, знаете, некой... Нужно проявить выносливость для того, чтобы предки, духи вашего рода научили вас определенным урокам, чтобы вы начали понимать, когда нужно действовать, а когда нужно отступать. Вы должны научиться выбирать подходящее время. Как для атаки, так и для отступления. Также это может касаться и тех людей, которые в вашем пространстве далеко не ваши люди. Давайте так скажу. Вот такой вот у нас расклад. То, что я планировала, к слову сказать, прямой эфир, он будет. Анонс я выставлю. Вот. Обязательно. Потому как знаю, что есть особые личности, которые ждут моего прямого эфира, чтобы поделать всякое скотство на мой прямой эфир. Тупо зарубить какой-то ритуал. Мне в гадость. Я вам предоставлю такую возможность, ребят. Перетасовывала колоду, все равно туз кубков на дне. Воды жизни. Ну, здесь я вам хочу сказать, опять же таки, для всех, так как у нас расклад будет. Об этом я поговорю в прямом эфире, почему у меня 3 канала и тому подобное. Поотвечаю на ваши вопросы. Я вам говорила, что готовьте их заранее. Тематика вопросов из моего последнего ролика на этом канале. Разделение Земли, как говорится, и ныне живущих на ней, да. Кто у нас остался в 3D, кто вышел в 5D, кто еще в 4D. Вот эти вопросы. Что вообще происходит в мире? Какого хрена творится, как говорится, да? Ну и тому подобное. Итак. О чем я еще говорила? Да, о том, что я расскажу, почему 3 канала, для чего каждый из них. Теперь, так как прошла перетрансформация энергии, и мне их просто нужно было поделить. А еще, конечно, 3-й канал оказался некоторым нежданчиком для тех, кто решил, что я вне игры. На период июня-июля. Итак, будет у нас 2 варианта, господа товарищи. Как повелось для 3D и для 5D. Какой где, я еще сама не знаю. Первые 3 карты — это будет сигнификация именно того человека, который приходит к вам во сне. Опять же таки, человека, которого уже нет в живых, но вы его знали при жизни. Так, на этой колоде я посмотрю, что же он хочет передать как основную тенденцию. Если что, еще будем досматривать.
Здесь, ребят, соблюдение традиций, ни больше, ни меньше. Как 3D, так и 5D учат всех одному примерно и тому же. Просто у каждого сейчас свои определенные обороты. У 3D-шников они немножечко видоизмененные, у 5D, сами знаете, те, кто уже там, вы понимаете, что, извините за мой французский, но еблушечкой не пощелкаешь по сторонам. И нужно вовремя реагировать, делать правильные выводы, иначе тут же получаешь сюрпризы от Вселенной. Короче говоря, либо ты успеваешь, либо не успеваешь. 3D это 3D. Там ничего нового. Таро веретника почему-то захотелось мне добавить, хотя не хотела я включать эту колоду в этот расклад. И тем не менее, коль уж так. Ну, видите, предки рода вышли. Говорят о том, что 3D-шники чужие вопросы на себя поперекладывали, а для 5D тут два варианта. Либо на вас пытаются кто-то переклады делать, да, ну, что не ново за последние 2 месяца, то есть, как бы, уже 3-й пошел, но 3-й будет, то есть, август будет более-менее, но не расслабляйтесь, впереди у нас сентябрь, там, как говорится, будет несколько интереснее программа передач. Либо же, знаете, что предки рода вашего вас от этих проблем просто держат на расстоянии, кто бы вам что ни делал, и ведут вас, передают свои знания, как будто то, что они взращивали во время своей жизни земной, они хотят передать эти знания вот вам, и не только этим. Итак, 2 варианта. Определяйтесь, кому что нравится. Сегодня без опознавательных знаков, а я пока определюсь, какая колода будет для 3D, а какая для 5D. Итак, такой немножечко, да, животрепещущий момент. 3D, 5D. Поехали. Начинаем с 3D-шников. Давайте поговорим о вас, ребятки. Так, характеристика человека. Здесь мужчина однозначно. Здесь мужчина. Причем мужчина непростой, мужчина с таким стальным характером, по королю мечей. Знаете, как иду куда хочу, когда хочу, знаю, куда лечу. Вот такое вот ощущение. Умный, убедительный, может переубедить любого в своей правоте, даже если это не так. Что-то долго этот человек планировал в своей жизни. Не знаю, осуществил ли, но делал, созидал, создавал, что-то творил. От слова творчество, а не вытворял, да? Хотя, может быть, и это. Ну и человек самоутверждался за счет других, не без этого. Вот такой персонаж к нам вышел. Итак, что же он хочет вам передать сегодня? Ну, я же сказала, для 3D. Соответственно, и человек такой рядом с вами стоит, как бы из рода к вам он и вышел. Смотрите, что хотят передать? О том, что ваша цель важная для вас. Вы все ожидаете приближения ее. Думаете, что движетесь вперед.
Ждете каких-то поощрений от всего мира, давайте я так скажу. Здесь глобально такие обороты у вас. На самом деле это все ваши обманутые ожидания. Будут потери, будет страх, причем оправданный страх. Это не просто так, вот вас кто-то там пытается напугать. Нет, здесь по факту вы будете пугаться. Настолько сильные программы будут вас выводить из равновесия. К вам будут возвращаться все негативные люди и ситуации из вашей прошлой жизни. И по мнению родовой системы вашей, это как подарок лично для вас, для вашего личного роста. Знаете, почему подарок? Потому что если не будете это проходить, вас снимают с поезда. А значит, у тех, кто меня смотрит вот здесь сейчас на вот этот вариант, притянулись вы, значит, вас с поезда еще снимать не надумали, и у вас есть шанс. Но это опять же таки при условии, если вы пройдете. Просто-напросто отдадите долги. Че уж там. По магии. Тайны будете открывать. Ну и здесь вариантов тоже несколько. Во-первых, из тех, кто чудовеял с помощью магии, брал, крал, воровал то, что вам не принадлежит, делал переклады на других, то, что вам положено отработать. Для того, чтобы приобрести то, что вам не принадлежит, это деньги, счастье, любовь, удача, другой партнер. Вот за это и будете сёрбать. И это все лишь для того, чтобы вы воссоединились с истинным источником. Воспоминания погрязните просто. Да, у вас жизнь сложится таким образом, что вы научитесь ценить то, что вы имели, но не ценили. Вам казалось, что у вас все плохо, вам мало, и вы начинали воровать, красть у других с помощью магических воздействий. За вашу надменность, за привороты кто-то из вас сделал высший суд. Из всей колоды надменность, приворот, высший суд. Ребята, о чем здесь еще может быть речь? По поводу приворотов хочу сказать сразу, не обязательно, что девочка притягивала мальчика, мальчик девочку, это само собой разумеющееся. Здесь приворот на деньги, на привлечение клиентов, удачи, сверх меры, сверх того, что вам положено было. Это когда человек цепляется на третью чакру к другому человеку и начинает подсасывать ресурс, денежный канал пробивает. Это когда человек просто ресурсы жрет у другого человека, питается им, вампирит, лжет, недооценивает, кого-то унижает, ведет себя как быдло. Вот за это все будет высший суд неизбежно. Вас об этом предупреждают. Но это лишь для того, чтобы вы прошли рост. Вошли в свой рост. И да, ребятки, считайте, что вам повезло, это и есть подарок. Если, а не если, на этот вариант однозначно будут такие персоны, которым покажется, да нет, я достоин лучшего, упретесь рогом, ну, дело ваше. Вообще без проблем. Дело ваше, ваша жизнь, ваше время на этой планете, ваше воплощение. Долбитесь как хотите. 5D. Кто к вам пришел? Вот это да. Ребят, смотрите, здесь прям сама родовая ветка к вам пришла. Тот, кого вы любили. Бабушки, дедушки, мамы, папы, брат, сестра. Но здесь именно сердечные отношения, понимаете? Что-то резко произошло в семье. И как будто одного человека, вот знаете, хочется сказать, убрали, сняли из жизни
как будто он расплатился своей жизнью за что-то, за какие-то, может, свои прорехи. И род смог жить дальше, поняли меня, да? То есть не прервался. Но здесь очень не обязательно, что вы могли знать при жизни этих людей. Это может быть там ваша прапрапрабабушка, которая вы слышали. Может, вы были маленькие и видели ее там буквально раз-два и даже не запомнили. Вот может быть вот такое что-то. О чем вас хотят предупредить? Вы здесь искали себя, проходили свои искушения, проходили уроки на бескорыстие, проходили наказание, проходили утопию, отрешение от материи, то есть духовность вас выкидывала. У вас было состояние перехода, у многих даже было, то есть вы на границе стояли мира живых и мира мертвых. Здесь они вам хотят сказать, что вы найдете людей, подобных вам. Вы сможете общаться, и вот сколько отдаете, столько и получаете, то есть равноценный обмен идет. И с этими людьми будете находить согласие в конфликтных ситуациях, то есть уравновешивать полюса, да, вы свой, а этот человек свой. Видите, здесь все-таки женщина могла быть. Вот я же сказала про прабабушка, здесь кто-то древний, но очень вас любит. И вы любили этого человека. Может быть и мать. Если мать, значит обороты души уже, глобальные, и она подцепила за собой других из рода. То есть к вам привела. Здесь благотворное влияние и содействие в ваших планах. Здесь, вот понимаете, ключевой момент, вы найдете таких же, как вы. Вы выходите из состояния повешенного, в которое резко вас посадили в свое время, возможно, через отношения тоже с друзьями, которых вы любили, либо через вашего партнера. Но это был ваш кармический урок. Вы, видимо, проработали себя, осознали, и за это вам вот такие вот положительные плюшечки прилетели, да? Так, во-первых, пришла пора вам дарить свои эмоции, свои чувства, свое творчество другим людям и этому миру. В скуке пребывать вам нельзя. Только будете входить в такое состояние, тут же будет пендюль от вашей родовой системы, молниеносно. Если вы его понимаете, окей. Если не понимаете, будут давать до тех пор, пока научитесь понимать эти пендели. Здесь пора показать себя, именно как, вот знаете, такое ощущение высказаться и показать себя. Все, вы нашли себя, теперь пора вам вот это все вынести к людям. Да, вы здесь духовно очень хорошо выросли. Много в чем раскаялись. И я вам хочу сказать, вы какое-то проклятие сняли родовое.
Каждый из вас совершал то, что вы совершали. Это вам помогло снять проклятие. Причем это проклятие имело значение не только для вас, понимаете, но и для всей родовой ветки. То есть вы это убрали. И будете убирать дальше. На вас очень большие ставки делаются. Вот так вот, ребят. Хочу еще посмотреть, что там за проклятие было. Кто-то кого-то, это было давно, больше 400 лет назад. Кто-то кого-то подбил на то, чтобы расквитались с вашим предком из вашего рода за то, что он либо же магичил, но я бы не сказала, что в плохом аспекте, понимаете? Здесь человек такой, как будто мог быть набожным. И вот как будто кто-то кого-то подбил его убить. Помните, я вам говорила, башня, резко что-то произошло. Или же кто-то из вашего рода мог убить Божьего человека, ну, грубо выражаясь, давайте я вам так скажу, да? И вот лежало проклятие на вашем роду. И, видимо, пришел уже срок. Вышел. Он просто вышел. Да, этот человек наказал, очень хорошо наказал по справедливости, нищетой. Человек был замкнут, я вам хочу сказать. Он из вашего рода? Или это кто-то из вашего рода убил такого человека? Слушайте, здесь могло быть, знаете, даже как? Вот знаете, как брат на брата. Внутри семьи кто-то вот друг друга убил. За то, что один был праведным, другой, видимо, хотел все и сразу, и тот сказал, не будет тебе этого, я не позволю, и еще и нахлобучил по голове, там ведающий человек был, это был путь его. А другой, как понимаете, отравой для рода был. Ребят, дальше копать не буду. Очень интересно, конечно, но это уже все индивидуально, потому что идет очень много информации, понимаете, там есть и расслоение, что ваш род мог такого человека убить, и то, что вот этот вот праведный был из вашего рода, и теперь он к вам вышел, и через ваших там женщин в роду подтянулся, понимаете, потому что это проклятие сходит. В общем, расслоение в пространстве идет, то есть я вот дошла до точки, и знаете, как из 4 потоков их несколько сотен. Сами понимаете, поймать все подряд мне не хватит никакого времени. Поэтому, если кого заинтересовал вот этот момент насчет того, что вы сняли, можете обращаться. Тут интересно, конечно. Тут действительно интересные моменты по родовой ветке вы закрываете. Но это только начало. Вот я вам хочу сказать, что вы вот одной ногой буквально на днях вышли из 4D. То есть одна нога, знаете, уже в 5D была, а это в 4D, и вы только вот ее перенесли в 5D. Потому что здесь только у вас вот только вот старт. Вы только будете понимать, что к чему и как на этой планете на самом деле происходит.
Так что вот так, ребят, сегодня у нас по раскладам. Второй вариант вообще крайне интересен. Действительно, там вот чей-то род очень такой разговорчивый. И говорит в основном вот этот человек, который по правильному пути шел. Что-то он хочет как бы донести. Ну, на этом я буду, ребятки, с вами прощаться. Оставляйте ваши комментарии. Делитесь впечатлениями. Ну, я вам желаю добра этого мира. Все как всегда и обычно. Всем пока-пока.